Как люблю я между березками дни осенние коротать, когда только собрался дождичек, можно тихо о счастье мечтать. Вот они, по-шукшински, нежные и такие прям недотроги, скоро скроет покровом снежным в белоснежных чулочках ноги. Листья сброшены, ветер кружит их, очищая лесные дороги. Я вернусь сюда зимнюю стужею, средь березок побыть хоть немного.